Она несла ребенка на груди. Она несла ребенка на груди. То был сынок ее новорожденный. Расстрел и лагерь были позади, а впереди путь, вьюгой занесенный. Чтоб выжил сын, она сняла жакет, потом фуфайку сыну замотала. И у берез, когда настал рассвет, чтоб сил набраться, на минутку встала. Разведка шла, а ветер стужу нес, лицо солдатам липкий снег бросая. Вдруг трое встали, видят, меж берез стоит в рубашке женщина босая. Солдаты ахнули, вплотную подойдя. Что это? Призрак? Явь? Или наваждение? Под свист свирепый зимнего дождя они застыли, стоя в изумлении. В снегу, как статуя, стояла мать, рубашкой потрескивая звонко, и мертвая продолжала прижимать к своей груди кричащего ребенка. Солдаты женщину зарыли в комке снега, без шапок постояли под могилой. Но выжил двухнедельный человек, и крошечное сердце не остыло. Ушла разведка, а в советский тыл один вернулся строго по приказу. Унес ребенка, и мальчонка жил, и не всплакнул в его руках ни разу. Передаю эстафету Дарине Говоронской.